Всем привет! Одна из причин, которая кажется вам, что коробка издает странные звуки, это вот подушка. Вчера возвращался домой с работы, у меня появился странный стук. Это звук выжимной загудел. Думал, что все, подшипники может первичного вала. Оказывается, нет. Подушечка. Коробочка играет. Вот здесь вот в этом месте она начала задевать металл. И все. И вот такая вот может быть причина шума КПП.